Это Шелли. В январе 2024 года закон Бурятии приговорил ее к эвтаназии. Юлия из Москвы спасла собаку, забрав к себе домой. После первого же похода к грумеру Юлия начала подозревать Шелли в породистости. И, как оказалось, не зря. У Шелли редкая для России порода. Именно такие собаки до сих пор считаются священными в монастырях далекого Тибета. А раньше собаку этой породы мог получить в дар только очень хороший человек за добрый и благородный поступок.